зовут Анисимова Даша из группы «Эколята». Я представляю свой увлекательный летний проект глазами маленьких первооткрывателей. Моя тема – пернатые гости, птица-соловей. Ребята, а вы знали, что рядом с вашим домом может зароиться целая соловьиная семья? Кто же такой соловей? Это птица отряда воробьиных. Серо-коричневого цвета, клюв желтоватый, глаза черные. Весит 25 грамм, это примерно как 2 конфетки. Длина 18 сантиметров, кушает насекомых и ягод. Соловей птицы перелетные, осенью улетает в теплые края, а весной возвращается домой и начинает делать гнездо. Живут соловьи парами. И самое главное, соловей славится своим пением. Давайте послушаем. Вот и на моем огороде появилась такая семья. Предлагаю вместе со мной понаблюдать за жизнью этих птиц. Наше гнездо располагалось 2 метра от земли на яблоне. Его построили из опавших листьев из грубой травы. Форма чашеобразная. В гнезде 3 яйца. Один птенчик уже вылупился. Через 2 дня остальные. Птенчики пока слепые, без перышек. Прошло 5 дней. Малыши значительно подросли и начали оперяться. Все это время их кормили и мама, и папа. Они находили насекомых и давали их птенчикам. А они вот так вот открывали свой клюв и ждали, когда родители положат им еду. Через 10 дней наши птенцы уже похожи на взрослых птиц. Они учатся летать и скоро покинут свое гнездо. Берегите наших пернатых друзей, ведь они несут огромную пользу для всех. Например, съедают насекомых, которые вредят растениям. Удивительное вокруг нас.